Алюминиевый бак, который первым сошел с линии, сегодня отправили в музей с автографами. В год на этом производстве будут выпускать 35 тысяч таких топливных резервуаров. Все эти элементы, это огромная поддержка правительства, президента нашей страны, конечно же, корпорации Ростех. Мы получили не просто новые современные технологии, это прорывные технологии не только для КАМАЗа, но и для всего автопрома. Так готовый бак проверяют на герметичность. Только после этой водной процедуры он становится деталью будущего КАМАЗа. Новые баки полностью заменят импортные. Мы реализовали этот проект, и мы отказались от закупки баков за границей у фирм, которые нам раньше поставляли на новый перспективный ряд. Но здесь также мы сейчас планируем разместиться и по стальному баку, который будет на старый модельный ряд. Более 38 тысяч автомобилей собрали на КАМАЗе в прошлом году. Из них около 9 тысяч новые модели. На 13% выросли экспортные поставки. Чистая прибыль завода достигла более 1,5 миллиарда рублей. Об итогах 2018-го говорили на собрании акционеров. Построен и месяц назад введен в эксплуатацию завод каркасов кабин. Применены самые современные решения. Установлено около 100 роботов, которые смогут выпускать 57 тысяч каркасов кабин в год. В прошлом году на КАМАЗ привлекли 15 миллиардов рублей инвестиций. Вся сумма направлена на модернизацию. Скоро на рынок выпустят первую модель из линейки К5. Запуск данного проекта должен обеспечить будущее завода на ближайшие минимум 15 лет. Резкая смена модельного ряда редко проходит безболезненно, поэтому важно провести качественное внутризаводское тестирование автомобилей и уже в конце года запустить серию. Еще одна задача от президента Татарстана – активно включиться в работу по созданию автомобилей на сжиженном природном газе. Особое внимание Рустам Минниханов уделил успеху гоночной команды КАМАЗ-Мастер на Дакаре. Это победа 16-я. Зарина Ахметова, Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, ТНВ, Набережные Челны.